Мы с Юлией Владимировной в этот страшный день. Два года, как она незаконно увязана. А вы, вы не подскажете, почему вот э, вы говорите страшный день, а у оркестр такой веселый играет? Играет, может, оркестр для того, чтобы слышно было, что мы с Юлей, что мы рядом, что мы не падаем духом и верим в то, что она освободится. Обычно я ставлю как бы, более современную музыку. Очень много как бы, современных музыкантов, которые пишут музыку патриотическую. На українському языке, на русском языке, ну, преимущественно, на українському. Вот, Счастливо попросили, щоб більше марші марши, Марші включили на українське, на українські старі пісні. Приходили ну, місце полтора назад. Вона, ми кричимо, Юлія, вона помашана ліску, що вона чує. А полтора місяця вона не чує, нас місяця, але вона не може, тому що вона не може піднятися. Без чужої помощи, вона не Весь мир одним голосом. поддерживает ее и требует немедленного освобождения. Это не только заявление и общественных организаций, политиков, это заявление основанное на абсолютно законном решении, решении Европейского суда, которое является самой высшей станцией для Украины как члена Совета Европы. И поэтому сейчас власти должны выполнить это решение, они должны ее освободить. Это освобождение должно было быть намного раньше, но сегодня мы здесь все собрались вместе и требуем ее немедленного освобождения. Юра!